День Киева там был, ну, этот же намоленный Вова Путин, <каклев> антихрист, поздравляет каждый день. Что бы я пожелал киевлянам? Убрать Архангела Михаила с центра площади. Русский народный союз имени Архангела Михаила. Это самая центральная фашистская организация в России. Все батальоны садистов, которые нас наберут в плен, они имени Архангела Михаила. За Архангела Михаила в городе Киев может выступать только условный Арестович. Или либо папа Булгакова, который был в этом союзе. Это, этого Архангела Михаила поставили киевские черносотенцы во время Николая II. И такие люди, как Шульгин, там было два брата. Один за нас, другой был монархист. И условный там ну Духин, Духин. Уберите этого Архангела Михаила с Хрещатика. Это ж просто бред. Это то же самое, что в тель в центре будут висеть руны СС и Гестапо. Даже у нас идиотизм такой идет, что он ну, Ильина, был еще такой видный русский фашист Ильин. Это же у нас покровитель города Львова Георгий э, Победоносец. Георгий Победоносец покровитель российской армии. Георгий Победоносец, покровитель города Москва. Нам уже надо определиться, либо ехать, либо шашечки, либо ехать. Я меня самого, ну, по... зовут по Георгий, да? Но мы должны уходить от этих всех... Стандартов, которые нас объединяют с этой страной. Назову это страной. Я же говорю, что после... Если бы в Укра... ну, Россия потерпела поражение, да? Ну и развалилась, то... Она же уже один раз распадалась, когда СССР распадался. И был план типа Маршала, только Буша. Когда спасали и Рейгана, спасали СССР то нужен план Маргентау. Вот был план Маршала для Германии восстановить ее, а был план Маргентау раздробить Германию на 21, на 21 землю, и чтобы это не было никогда государством. Такой план должен быть по отношению к России. Якуты должны быть якутами, башкиры башкирами, э, другие другими. Вот за что я башкиров уважаю в каком плане. Они этого Салавата Юлаева, который при этом бун был, как его, забыл, Емельяна Пугачева, да, Салават, он же снимал шкуру с российских солдат имперских. И они поставили этот бюст этому <coughs> Бандере у Башкирии. И он смотрит на Москву. Хоть в этом и назвали хоккейный клуб имени Салавата Юлаева. В этом они хоть молодцы. Но то, что воюют против нас, это плохо. Был праздник морской пехоты <связать> Украины. Поздравляю всех. Там, ну, просто много с кем воевал. Они перешли командовать в эти бригады. 35-ю, 36-ю. Офицеры, которые мной руководили, ушли командовать морской пехотой. Ну, всего самого лучшего желаю. Понятно, что сейчас <связать> такое понятие как морской пехотинец, либо десантник, оно все устарело, потому что военные технологии меняются раз в три недели, и при современном вооружении вы уже нигде не десантируетесь. Понятно, что это все пехота, но по старинке мы еще называем, что это морская пехота. Я в детстве думал, что морской пехотинец, это самый страшный воин на белом свете, и мечтал... У меня здоровье не позволяло, переломан был позвоночник. Военное училище меня не принимали. Думал, блин, как будет это быть морским пехотинцем. Ну а по объективно это просто человек. Физическое лицо, которое может быть уничтожено роботом за 3 секунды. Если мы будем планировать такие операции, как на рынках, то люди у нас будут быстро заканчиваться. Но вот сейчас у нас новая тема на мопедах ездят. Мы сами смотрим, как мы легко убиваем россиян на этих мопедах. И своих же посадили на мопеды, и сейчас толкаем шнягу, что мопед по Ну, нужно понимать, кто там наверху сидит. Противопехотных мин нет. За РПК не покупаем, на мопеды садим. Случайно вывалился мне Лавров, он, у него настоящая фамилия Куантарян. Это, это падла, это армянский еврей из Белиси. Он рассказывает, что для того, чтобы правильно учить русский язык на нашей территории, надо убить больше, большое, большое количество населения. Миллиона. Какое ты имеешь отношение к тому русскому языку? Промакашка. Англичан учат по доброй воле записываются на курсы эти американскую School, <coughs> э, хорошее прививается по добру. Он хочет десятки миллионов людей убить, чтобы сохранить свой язык долбанный.